Сейчас мы попробуем создать персонажа. Не смотрите на мой голос. Просто сегодня я не в духе. Сейчас, подождите, загрузите у меня. Так. Я как смогла сделать просто такую. Я буду еще сначала делать цвет кожи. Девочка у нас будет. Нет. Я думала, что не сделать глаза. Сейчас я вам
Сейчас я ее сфоткаю, попробую. Сделаю скриншот. Да, вот получилось. А я сейчас покажу персонажей, которых я сделала. Вот. Это мои персонажи. У всех у них свои имена. Вот, что тут у меня. Сейчас, зайчик.